попробуем мыть кастрюлю. Вот такая кастрюля. Вот она. Видите, вся в супу, жирная. И такой салфеткой. Сначала мы салфетку сворачиваем вот этой стороной. Убираем вот это все жирное. Без воды, без всего убираем. И вот это жирное. Вот видите, да? Вот этот выворачиваем. Чистую сторону находим и опять все убираем. Очищаем. Чистим сначала. Чистим. Чистим. Опять в сторону другую выворачиваем. Снова чистим. То есть все очищаем, то, что сухое, прилипшее. Все вот это убираем сначала. Потом, не ополаскивая, выворачиваем салфетку на другую сторону. То есть вот на такой рубчик. И начинаем все протирать в кастрюлю. Видите, кастрюля без всякой химии очищается очень хорошо. Очень хорошо. Видно? Вот провожу. Звук слышите, скрипящий. Вот. И теперь то, что я все убрала, ополаскиваю кастрюлю. Можно промыть салфетку и ополоснуть салфеткой. Можно без салфетки ополоснуть. Сейчас я сделала без салфетки. Покажи кастрюлю чистую. Сейчас я промываю салфетку. Видите, какая была грязная, жирная. Сейчас я промываю. Выжимаю. И снова могу салфеткой промывать. То есть еще раз начисто протираю. Вот с этой стороны еще. Отмывается очень хорошо. Все остается в тряпке. Тряпку вы прополаскиваете, а кастрюля у нас остается чистая. Все. Показываем, кастрюля вся чистая. Все отшуркалось, все части. Потом берем полотенце. Вот такое кухонное. Вот оно, кухонное полотенце. Оно идет в наборе. Абсолют. И протираем насухо кастрюлю. Смотрите, как насухо все протирается. Моментально. Все впитывается, водичка вся впитывается. Протираем насухо кастрюльку. Завтра кастрюлю надо протирать, потому что они... Я любую кастрюлю лучше протереть, чтобы не оставался неприятный запах. Все чисто. Все протираем. Салфетки такие. Кухонная салфетка обязательно нужна, вот это полотенце, потому что простые полотенца обычно не впитывают воду практически. А это впитывает все, водичку. Все, кастрюля чистая. Вот так.